Здравствуйте, наши дорогие подписчики и те, кто только собирается ими стать. Мы получили много просьб побольше снимать наших амфибий, и сегодня мы поговорим про наших лягушек. Не про лягушек вообще, а про очень конкретную группу. Про небольшую, интересную, загадочную, удивительную группу бородавчатых веслоногов или телодерма. У нас самая большая в мире коллекция бородавчатых веслоногов. Это не преувеличение, это действительно так. Их то ли 14, то ли 16 видов, в зависимости от взгляда систематики. И мы потратили довольно много лет на то, чтобы ее собрать. Почему группа такая странная, почему группа такая удивительная, как я говорю? Дело в том, что это лягушки, которые живут только в первичных лесах. Они заселяют дупла, заполненные водой. Дупла эти, естественно, бывают только в старых деревьях, которые сохраняются только в первичниках. То есть там, где практически не ступала нога человека. Любое воздействие человека на лес приводит к исчезновению этих лягушек в природе. Когда-то еще в очень далеком 93-м году, работая в составе экспедиции Академии наук, я впервые увидел этих лягушек. Тогда мы нашли телодерму кортикали, лишайстого веслонога, которого сейчас знает весь мир. И это одна из самых популярных, самых интересных, самых красивых, замечательных лягушек. Мы нашли несколько экземпляров этой лягушки после ее 90-летнего отсутствия. 90 лет никто ее не видел. Конечно, это было поразительно для нас. Это был фурор, когда мы увидели, как выглядит эта лягушка. Нас это действительно очень серьезно впечатлило. И вот мое увлечение бородавчатыми веслоногами, оно началось именно тогда. Я потратил 3 года на то, чтобы научиться содержать телодерму кортикали, разводить, поднимать головастиков, выращивать молодняк. И затем очень и очень многие зоопарки, многие коллекции получили от нас молодняк. И с этого момента пошло триумфальное шествие этого вида по миру. Сейчас, я повторяю, это один из самых популярных видов. Мы продолжаем держать его в коллекции, несмотря на то, что можем с уверенностью сказать, что уничтожение ей не угрожает. Амфибия уже вне зоны риска, поскольку десятки и сотни тысяч живут в коллекциях по всему миру, от Японии до Соединенных Штатов, и успешно размножаются, поскольку методика тогда была разработана. В конце 90-х годов мы выдали методику, которой пользуются все до сих пор. Род телодермы представлен достаточно мелкими видами. Большинство лягушек имеют очень небольшой размер, но, как телодерма кортикали, достигающая 7 сантиметров, есть несколько видов, подобных по размеру. В первую очередь, это совершенно невероятная, фантастическая телодерма Рябова, названная в честь Сергея Александровича Рябова, нашего хорошего друга, террориста мировой величины, мирового уровня, работающего сейчас в Москве. Лягушка эта была найдена всего лишь 10 лет назад, в 2006 году, и до сих пор является одной из самых редких амфибий. Дело в том, что изначально экспедицией зоологического института было найдено всего 4 экземпляра, которые, к сожалению, в неволе не прижились. И последующие 6 экспедиций принесли всего лишь 2 экземпляра, которые оказались однополыми. И только в позапрошлом году ценой огромных усилий, ценой больших трудов удалось получить еще 8 экземпляров, которые находятся сейчас в нашей коллекции. Мы начали активно их разводить. Эта лягушка сейчас представлена у нас, наверное, около сотни экземпляров, что позволяет надеяться на то, что мы сумеем внедрить ее в культуру, мы сумеем ее удержать. Может быть, эта лягушка повторит путь телодермы кортикали и тоже выйдет из наших стен в мир, оставшись там навсегда в террариумных коллекциях. Такие истории, конечно, во многом греют душу. Я понимаю, что это не просто задачи, которые мы когда-то перед собой поставили, но и которые сумели во многом выполнить. Я считаю, что это большой вклад в дело охраны природы. Еще один достаточно крупный вид – это телодерма гордони. Вид, который вырастает до 6 сантиметров
и имеет удивительную внешность. Внешность совершенно поразительная. Она напоминает кусочек коры. Увидеть ее в дупле, где она живет, практически невозможно. И более того, при опасности, когда эта лягушка пугается, она сворачивается в некий шарик, изображая из себя то ли сухой кусочек коры, то ли сухой гриб какой-то, притворяется мертвой, таким образом избегая опасности. Она более привычна, поскольку многие террариумисты ее видели, мы активно ее разводили, но, к сожалению, мир фактически ее утратил, и этот вид сейчас размножается только в наших террариумах. Потихонечку мировая террариумистика снова начала от нас получать молодняк, так что я надеюсь, что вид все-таки приживется. Вторая попытка будет более удачная. Все телодермы, как я сказал, почти все телодермы, как я сказал, являются довольно мелкими видами, и те виды, которые собраны у нас, конечно, не исключение. Мы имеем 3 крупных вида, и остальные уже более мелкие. Особенностью размножения всех видов рода является то, что они откладывают икру не в воду, как большинство амфибий, а приклеивают на стенку дупла над водой на влажную древесину. Дупло, пара, которая живет в дупле, практически никогда не покидает. Они раз и навсегда занимают свой дом и живут там всю жизнь. В дупле находится 1 самец и 2-3, иногда 1 самка. Головастики и маленькие лягушата, которые несколько недель находятся вместе с родителями, потом покидают дупло, расселяются и ищут свой собственный дом. Если им повезет, они такое дупло находят. Головастики этого вида тоже очень любопытны. Дело в том, что в дупле, заполненном водой, нельзя сказать, что вода кристально чистая. Она наполнена детритом. Это и испражнения родителей, это и насекомые, которые попали туда и, не будучи съеденными, утонули в воде, погибли. Это и разлагающаяся древесина, и листва, которая попала в дупло. Это детрит. И головастик не нуждается в чистой воде. Он нуждается в хорошем настое древесины. И питается он тем, что попадает в это дупло. В наших условиях мы кормим головастика различными кормами, но наблюдаем, как он с большим удовольствием поедает утонувшего сверчка, поедает экскременты родителей. И ни в коем случае не пытайтесь создать ему стерильные условия. Условия должны быть чистыми, но ни в коем случае вода не должна быть родниковой. Головастики телодерм такую воду просто не переносят. Ну и просто, чтобы у вас было представление о разнообразии этих лягушек и о том, кто имеется у нас в коллекции, давайте пройдемся по более мелким видам. Относительно крупный можно назвать телодерму биколор, двухцветный веслоног, который водится в Южном Китае и Северном Вьетнаме. Впервые мы с ним столкнулись в Северном Вьетнаме на высоте 2000 метров. Очень холодно, даже летом. Ночью температура опускается до 12-15 градусов. Дождь, ты замерзаешь, по тебе идут облака. В этих местах обитает вот такой веслоног. Из тоже относительно крупных можно вспомнить телодерму хоридум. Телодерма ужасная. Я не знаю, что такого ужасного нашли ученые в ее внешности. Ну, телодерма и телодерма. Тоже амфибия, очень похожая на кусочек коры и практически не отличимая от него. Найти ее очень сложно. Недавно описанный вид телодерма вьетнамензе. Понятно из названия, вьетнамский веслоног. Раньше она относилась к телодерме стеллятум. Но телодерма стеллятум несколько другая. Вот такой вид. Не крупный, 3,5-4 сантиметра, но достаточно изящный и интересный. Обратим внимание на телодерму асперум. Сложный комплекс, там несколько видов. У нас имеются 3 популяции, лягушки из 3 популяций. При этом мы четко видим разницу между ними. Они очень хорошо различаются и, вероятнее всего, они будут разделены на разные виды. Телодерма альбопунктата тоже когда-то была телодермы асперум, теперь выделена, китайцы ее выделили. Она поярче, в ней больше белого. Любопытный, некрупный вид. Телодерма рододискум.
Очень маленькая лягушка, очень маленькая, просто как кусочек коры. Но на самом деле довольно непростая, не так много ее в мире сейчас содержит. Вот эти экземпляры были получены нами из Китая из точки описания. Телодерма латеритикум. Эта лягушка была описана всего лишь 10 лет назад. Это практически новый вид, совсем недавно найденный. И, к сожалению, места обитания тоже подвергаются мощному прессингу. И еще один маленький вид, маленький, но очень яркий, в отличие от латеритикум. Это телодерма чуанксинензис. Прелестная лягушечка, вы видите, очень яркая, у нас великолепно размножается. Все происходит. Обратите внимание, вот все наши террариумы, они имитируют дупла. И, как и у большинства телодерм, здесь все происходит в дупле, живут взрослые, откладывают икру, головастики выходят здесь же, маленькие лягушата подрастают и потом отсаживаются. Великолепный совершенно вид, которым мы можем гордиться, и который еще не имеет названия. Это белоспинная телодерма, это рабочее название, которое ей сейчас дано. Она находится в описании. Я думаю, что в ближайшее время будет выходить по ней статья. Очень забавная лягушечка, не так давно найденная в позапрошлом году она была найдена во Вьетнаме. Несколько экземпляров нам было привезено головастиками. Головастики выросли. И теперь вот уже получаем своих головастиков. Уже она начала размножаться у нас. Я думаю, что какие-то виды мы упустили, но вкратце пробежались по нашей коллекции этих очень интересных лягушек, заслуживающих пристальнейшего нашего внимания, действительно стоящих того, чтобы мы ими занимались, чтобы ими занимались другие террариумисты, чтобы в мировую культуру они попали раньше, чем их дуплистые деревья будут срублены. Вы не думайте, что я преувеличиваю и говорю, что вот какие-то фантастические вещи. Нет, это не фантастика. Очень мало кто, не побывав в тропиках, может представлять себе степень угрозы, реальную степень угрозы. Это ни в коем случае не шутка, это ни в коем случае не преувеличение. Поэтому мы пытаемся сделать то, что в наших силах. Мы не можем заниматься содержанием, разведением крупных животных, не в наших это возможностях. А здесь, являясь нормальными специалистами, умея это делать и понимая, что делать с лягушками, и имея возможности, пусть и с трудом, но все-таки имея возможности, мы стараемся сделать то, что в наших силах. Ну, вот такая у нас сегодня история. Может быть, немножко печальная, но в какой-то мере внушающая оптимизм. Поэтому ставьте лайки, кто еще не подписался, подписывайтесь на наш канал, ждите наших новых историй, у нас их еще много, будет все больше и больше. Смотрите, всего вам доброго. А вы знаете, что телодерма асперум или шероховатый веслоног по-английски называется bird poop frog, что значит лягушка-птичья какашка. Она действительно немножко использует фекаломимикрию. В общем, телодермы мастера прятаться. Еще у нас появилась новая аватарка, и мы очень хотим поблагодарить Алину Объедкову за то, что она нам ее нарисовала. Спасибо большое. Ура!